Господа, здравствуйте! Добро пожаловать на весьма интересную и познавательную и весьма техническую серию про Bentley Ultratank. Начнем мы с простого или с очень сложного. Кому что? Я думаю, тот, кто когда-то занимался гусеничной техникой, сейчас будет многое, что понятно, для всех остальных откроется новая вселенная. Сзади, раньше, в Bentley стоял мост 60-я Dana, купленная просто на сайте по продаже, на барахолке за, по-моему, 20 тысяч рублей, да, дядя Вань? Ну, что-то типа около 20. Хорошо, вы за 30 точно найдете. Теперь здесь будет стоять узел стоимостью более 200 тысяч рублей, выполняющий почти ту же самую функцию, но совершенно по-другому. Это механизм поворота, он же главная передача. Вся вот эта штука, она сейчас просто подразобрана, по сути, вот ее, так сказать, зачатки. Она будет стоять сзади, на том месте, где раньше стоял задний мост, потому что привод у нашей гусеничной техники остается задний. И, кстати, да, если кто не знал, у гусеничной техники тоже есть задний или передний привод. Это зависит от того, где находится ведущая звезда. То есть та звезда, с которой с мотора будет усилие передаваться на полотно. У нас она будет как раньше сзади. Но поворот будет не как раньше, подтормаживанием одной стороны просто тормозами, а совершенно по-другому. Он будет там, ну прям уже по уму. Значит, в основе всего этого, вернее, то, с чего мы начинаем, лежит главная передача от ГАЗ-71. В том числе и потому, что нам нужно переходить на отечественные компоненты. Bentley нужно локализовывать, нужно делать так, чтобы мы больше не зависели от иностранных партнеров. Потому что если вам нужна одна 60-я Dana, вы сможете ее купить. 2 сможете ее купить. 5, вероятнее всего, нет. Когда они появятся снова, неизвестно. Границы то открыты, то закрыты. Проблема. Вы буксуете. И если мы завтра получим заказ на несколько ультратанков, 60-я Dana нам больше не подходит. Все вот это вот можно купить здесь, у нас, в огромных количествах, или даже изготовить заново. Даже, возможно, на заводе ГАЗ. Возможно. Далее, все, что вокруг вы видите, также является отечественными компонентами. Они или вытащены, как вот эта вот деталь, на одном из заводов-партнеров, либо, соответственно, от КАМАЗа. Продается новым, бэушным, каким угодно, в огромных количествах. Как это работает? Как я и говорил, главная пара ГАЗ-71. В народе газушка — это та самая гусеничная железная штука, которая зачастую, сейчас можно, по-моему, 300 тысяч, я не помню, даже в сборе бывает, продаются мертвые, в хорошем состоянии несколько миллионов рублей. Тем не менее, это, по сути, дифференциал, ну, не дифференциал, а главная пара, реально, дифференциала как такового в нем нет. То есть это просто вот ГПшка одна, сама по себе, которая всегда крутится. Из нее выходит 2 вала на 2 стороны. Она будет стоять, собственно, там сзади. Вот они, видите? Поскольку дифференциала нет, варить больше ничего не надо, блокировка присутствует постоянная. А на эти валы уже накручивается планетарочка от КАМАЗа. Собственно, вот она сама. Все это весит прямо будь здоров. Опачки. Вот, это ее часть, это, собственно, ее же часть. Вот это вот так вот все сюда. Далее, к этой планетарочке приколбашивается, вот это, как я понимаю, верхняя часть всего, вот так вот, типа как закрывается, ну, почти так. Самая интересная штука, смотрите, какая у нас есть деталь. Вот это вот, чтобы все это стыковать вместе, изготавливается вот такая деталь, у которой есть насечка и внешняя, и внутренняя. И чтобы это все изготовить, это огромное количество времени, денег, и самое главное, нужно еще найти, потому что это далеко не везде можно сделать. Это не обычная токарка, это не обычные люди, это суперкомпетенция, чтобы все это сделать. Короче, на выходе из всего этого уже идут планетарочки, и дальше будет уже реализация самого бортповорота. Бортповорот теперь будет осуществляться не подтормаживанием одной стороны, вернее, такое тоже будет возможно, но первично через распуск одной стороны. Еще вот такая деталь, вы просто посмотрите. Подшипник в подшипнике, потому что подшипник раз, подшипник два, то есть вот это вот все вот так крутится вместе с этим, да, а можно отдельно этот. Все это сварное, все это отцентровано, вы только посмотрите. То есть этот узел, он, с одной стороны, полностью кастомный, с другой стороны, он сделан из некоторых деталей, которые унифицированы с чем-то. И с третьей стороны, что самое главное, он полностью отечественный. То есть, опять же, мы не зависим от поставок, потому что как мы ждали на УАЗик год детали, как Иван ждал на белую Ниву год детали, это уже невозможно. Все, то есть мы не то чтобы там, знаете, за
У нас нет вот этих политических мыслей в голове, что нам нужно отгородиться от всего Запада. Нам нужно просто сделать так, чтобы мы могли это все собирать тогда, когда нам надо. И все равно это получается долго, но хотя бы свое. Эти сроки прогнозируемые. Собираем, это. Да, потому что я уже не понимаю, как это происходит, поэтому, когда оно соберется, уберутся лишние детали, мы сможем понять, что куда. Также в этот раз нужно в Bentley добавить немножко комфорта. Для этого мы думаем, на самом деле, поставить туда хоть гаджетов, не знаю, каких-то, то есть, допустим, за температурой коробки проще следить, если она выводится на проекцию на экран и так далее. То есть, как-то дооборудовать автомобиль необходимыми для его условий эксплуатации вещами. Может, просто дополнительный мониторчик с какой-то информацией полезной, которая нам будет выходить, камера заднего вида, которая на самом деле очень полезна в ультратанке. Все это, наверное, мы доставим, чтобы просто было удобнее пользоваться транспортным средством. И все это сейчас, кстати, можно очень выгодно закупить, потому что кэшбэк от Letyshops увеличивается очень сильно вот прямо на днях. Потому что именно сейчас, с 21 по 23 апреля на Яндекс.Маркете Letyshops вводит горящий кэшбэк и повышает его в 8 раз, до 26,3% вместо 3,3%. То есть я вам объясняю на пальцах. Например, вы в категории авто можете купить что-то на 3000 рублей, а раньше вам кэшбэк приходит 100 рублей, а теперь вам придет 800 рублей, которые вы без проблем можете вывести там на карту или даже на мобильный. И напомню вам, что эти космические цифры — это не скидка от магазина, а реальный кэшбэк от Letyshops. Активировать этот самый горящий кэшбэк нужно на главной странице после регистрации по ссылке, либо в приложении Letyshops. После этого вы переходите в магазин с сайта или приложения и совершаете покупку. Количество активаций при этом ограничено, и у вас будет всего несколько часов на совершение покупки. Так что не теряйте драгоценных минут, переходите по ссылочке в описании прямо сейчас, регистрируйтесь на Letyshops и забирайте все самое лучшее. Но помните, предложение ограничено. Узел в сборе. Как это работает? Здесь все остается по-прежнему, и теперь у нас в движении прямолинейном хоп-хоп, 2 тормозных суппорта машинки, как угодно их можете называть. Короче, это то, что раньше было пакетами. И работать оно будет весьма условно. При движении прямо оба тормозных механизма намертво кусают вот этот самый тормозной диск. Вернее, в данном случае выполняющий его роль кусок металла. Не суть, короче, это тормозной диск. Закусило, корпус всегда находится ровно, стоит. Когда мы крутим вот эту штуку, у нас просто вращается вот эта вот ось. Вот. Все едет прямо, как вы понимаете, потому что дифференциала нет, оба вала крутятся прямо, все закушено. Нам нужно повернуть, и при повороте руля тормозной механизм распускает, очень слабо распускает вот этот самый тормозной диск. И он начинает как-то вот так медленно прокручиваться. В этот момент, естественно, вот здесь происходит дикое изменение передаточного числа. То есть крутиться он может там, в пиковых, на месте, грубо говоря, полностью распущен тормозной механизм. Тут будет все крутиться прямо, будь здоров, как-то вот так. На скорости, когда вы хотите потихонечку поворачивать по дуге, это все может крутиться прямо вот с такой скоростью, а может даже еще и меньше, потому что тормозной механизм чуть приотпустил этот тормозной диск. Таким образом мы решаем проблему того, что это перегревается. У нас меняется передаточное число за счет того, что здесь планетарка, на разный борт, причем в статике и на любое абсолютно число, то есть там на 0,001 и так далее, потому что это все может начать крутиться даже вот так. Таким образом, мы получаем разницу во вращении правого и левого борта в скорости, и транспортное средство будет поворачиваться на любую дугу. Причем, поскольку это все, опять же, крутится очень медленно, оно может поворачивать по этой дуге долго. И вероятность перегрева, конечно, всегда существует, но она будет практически невозможна. А после этого на самом борту, здесь еще после вала, будет стоять опять же еще один тормозной механизм, так как он и был, который будет этот борт уже закусывать намертво, если вам нужно, допустим, развернуться на месте. Таким образом, этот тормозной механизм полностью распускается, планетарка молотит, вал встал на месте, а этот тормоз... Нет, вал ни хрена не встал на месте, потому что они соединены с этим.
Да, вот. И теперь у нас все это начинает работать правильно. Таким образом, этот вал встал, внутренний вал у нас крутится, тормозим мы этот вал через, вот это все, вот оно сейчас, вот она, планетарка начинает крутиться, как остервенелая. Тут все закусано. Да, просто мозг сложно это воспринимать вот так прямо сходу, но тем не менее, у нас же там два подшипника для чего были, внутренний и верхний, чтобы крутилось все. И вот в этой ситуации мы поворачиваем на месте. Этот распущен, этот вал тормозом держится. Капец, все работает. Там шестеренки, как я и говорил, начинают набирать температуру 8000 градусов, и мы подносим к этому пенопластовые листы, снимаем челлендж, получаем $1 000 000 с Ютуба, нахрен продавать это Бентли, все, мы уже богаты. Параллельно с этим у нас уже готова рама. Можно сказать, высокая степень готовности рамы. Понятно, что вы сейчас абсолютно не понимаете, а где же, собственно, здесь то, что вообще должно, в принципе, передвигать эту машину, потому что нет подвески. Ну и глобально еще вверх тут немножко будут еще опоры под катки, которые будут держать на себе полотно сверху и так далее. Но неважно. Силовая структура рамы, она практически такая, как вы видите. Один здоровый крест, одна такая вот прямо опоясывающая часть, которая стоит вокруг двигателя. Сам двигатель упал, как и говорилось, приходится подрезать, естественно, блок печки. Ну, Bentley что-то с этим изобретать потом надо будет, чтобы это все работало, потому что нам все-таки, вероятно, понадобится кондиционер в этот раз. Теперь нужно будет все это еще делать. А огромнейший мотор, как и говорилось, естественно, вызывает большие проблемы с его интеграцией. На УЗ все будет сильно проще, и было, и будет в случае возврата. Вообще, с любым двигателем, кроме 5-литрового компрессора, все будет сильно лучше. Но поскольку мы берем топовый конфиг, поэтому придется немножко пострадать, скажем так. Поскольку мы разрабатываем все-таки гусеничную платформу, то она будет, естественно, комплектовываться разными силовыми установками. Скорее всего, самые распространенные из тех, что пойдут уже потом на продажу и для более, так сказать, понятного использования, именно вездеходные форматы, да, это будет просто, скорее всего, Cummins дизель обычный, который прям вот ставится на «Газель». Самый известный в употреблении, по крайней мере, в нашей стране из всех вот импортных дизелей, наверное, это Cummins. Вот он, скорее всего, будет стоять, он, естественно, он маленький, он сюда будет просто залетать, и, естественно, сверху будет совсем не Bentley. Будет что-то гораздо более эргономичное в плане оффроуда или перевозки людей, здесь может стоять, на самом деле, все что угодно. Хотите, Соболя сверху поставим, там, «Газель Бизнес», УАЗ Патриот, пикап. Да, почему нет, с другой стороны? То есть, может, все что угодно. Это же мы Bentley ставим просто для того, чтобы популяризировать проект. Хотя фактически мы сделаем не Bentley, а ультратанк. И как бы вот здесь Bentley, ультратанк. Вот это немножко разные понятия. То есть ультратанк, он и дальше будет ультратанком. Вопрос, что на него ставить? Это будет УАЗ ультратанк или Газель ультратанк или просто ультратанк сам по себе, потому что мы можем на самом деле кабину изготовить какую угодно кастомную из стеклопластика. Или, как любят на воде, палаточка. Сверху ставится с вебастой, клеенчатая. Все это вообще кабриолетного вида в виде кузова просто и спереди какого-нибудь поста управления, скажем так, да, почему бы нет, или вообще радиоуправления, скажем. То есть глобально это вот все, что на самом деле разрабатывается. Это узел поворота, это силовой агрегат, это рама, которые уже будут примерно здесь такие и далее. И понятно, что еще ветви подвески, понятно, что еще вот этот механизм натяжения, все-таки вечные споры, статика или динамика, но поскольку у всех в основном статика, то, наверное, все-таки, да, статика. Хотя попытки все-таки с динамикой, ну, то есть вот чтобы натяжение гусеницы было динамичными, никогда не оставляют. Есть идея сделать, может быть, как на БМП, когда существует гидравлическая система, которая имеет фиксированные положения у этого башмака, у натяжения, грубо говоря, да, гусеницы. Связано это там в том числе и с изменением дорожного просвета, потому что БМПшка может приседать гусеничная, если это не БМПшка, БМДшка, да, совершенно верно. Поэтому там в том числе башмак на гидравлике выезжает, чтобы компенсировать натяжение гусеницы, которое ушло в связи с изменением дорожного просвета. В нашем случае это может быть актуально только для удобства монтажа гусеничного полотна. То есть хотите полотно менять, есть некий механизм, который может быть сервоприводом, который башмак задвинул, гусля ослабла. Гуслю сверху полотно нацепили, обратно, но это уже все, грубо говоря, из Любон. Механики никто не отменял. Ветви подвески, они будут, ну, примерно по тому же принципу работать, что и раньше, просто
просто их будет меньше. Это вы уже все видели. Ролики пока в изготовлении, это, наверное, в следующей серии. И вы увидите, потому что пока нету бандажа. Вопрос, почему не использовать для этого пневматические шины? Очень частый был в прошлой серии. Зачем вы вот это все, бандаж, когда просто покупаете самую дешевую штамповку, ставите ее сюда сверху и одеваете пневматическую шину? Потому что многие даже очень именитые, прям проверенные временем вездеходы ездят на пневматических катках, на пневматических шинах. Пневматическая шина в любом случае, ребят, прокалывается и спускается. Это раз. Она не так надежна, как бандаж. Потому что бандажу все равно. Это в том числе даже, если хотите, взрывозащищенность. Да, это защита от попадания пуль. Потому что это защита от проколов. То есть такая техника может ехать по болоту всегда. И никогда не бояться, что она наедет на сук, поймает корягу или распорит шину чем-то еще. И понятно, что когда пневматических шин много, потери даже нескольких, это не критично. Но все равно пневматическая шина — это удешевление и упрощение конструкции и делает ее более уязвимой к разным типам повреждений. Бандаж — это навсегда и один раз, хотя и это дороже, безусловно. Ну, как вы понимаете, эта штука в любом случае будет не дешевой, поэтому она, естественно, будет... Здесь она не так важна, скажем так. Далее, пневматические шины. Если мы говорим про дешевизну, да, то, что вы можете в России купить, там самую дешевую покрышку и так далее, нужного нам размера нет. Если вы говорили, что можно взять, допустим, хоть если маленькую, да, то это похоже на диск-атаки какой-нибудь 12 и так далее. Хотя сколько в дюймах здесь? 350 миллиметров здесь. То есть 12-й диск от Аказии — это не решение, потому что 12-я резина очень редкая, и если вы хотите 12-ю резину искать или даже 13-ю низкий профиль, как мы из бандаж, она стоит очень, на самом деле, дорого. Это получается 13,7 даже дюйма у нас. Ну, короче, допустим, даже 14-й диск, низкопрофильная резина под него, все равно это дорого. Любая низкопрофильная резина, она дорогая. Учитывая, сколько это катков, это раз. Два. Плюс, если вы делаете штампы, которые можно в изобилии купить у нас в России и без проблем, то машина заточена не только под использование в нашей стране, но в том числе и на экспорт, потому что очень много уже вопросов из-за рубежа о том, как купить подобную технику, нам на почту падает. Почему мы делаем на продаже? То цена штампованного диска, скажем, в Катаре, она не равна цене штампованного диска у нас. И искать там, что штампованный диск Атаки где-то в Катаре или в Эмиратах, что вот это колесо, одинаково сложно. Поэтому проще будет все равно, и покупатель будет обращаться с нами, общаться как с поставщиками, он не будет там отдельно искать. Да, я согласен, что если вы в России, и вы в районе где-нибудь Нового Уренгоя терпите бедствие, то, конечно, комплектующие в Уренгое, в том числе от АвтоВАЗа, найти проще. Но это абсолютно не работает, если машина уезжает за границу. Там любые комплектующие будут найти одинаково сложно или одинаково легко, просто обратившись к нам. И цена там будет, на самом деле, если мы говорим уже в масштабе промышленного производства, не сильно большая. Плюс загнуть штамп об камень, налетев на него, и загнуть вот это вот об камень. Да здесь практически невозможно. То есть вот этот каток, он будет вечный, он будет настолько мощный и прочный, что это будет последнее, что сломается, в отличие от штамповки. И таких тонкостей очень много. Поэтому да, с одной стороны, вы часто наблюдаете, и это положительный момент во многих вездеходах, когда говорят, что вот полностью он из заменяемых запчастей, которые вы можете найти где угодно. Да что уж, да, коробку от Шерпа, мы же все смотрим Герасим Шерп, когда они поломались там в нереальных просто далях, переплывали залив, нашли в сарае у кого-то коробку, перебрали ее и поехали дальше. Ну, вопрос, если бы эта коробка была не от восьмерки, а от чего-то нормального, она бы сломалась или нет? То есть, возможно, не пришлось бы ее искать в принципе. Это раз. Два, когда вы на такой технике где-то, по-любому, что у вас должно быть с собой? Спутниковая связь и фальшфейер, и сигнальная ракета, чтобы вас просто оттуда вертухой потом, если что, забрали. Поэтому в нем такие компоненты абсолютно уместны, и здесь нет смысла делать унификации с тем, что вы можете найти в ближайшем сарае. Безусловно, мы сделаем однажды одну из версий, которая будет полностью унифицирована, может быть, даже и на пневмашинах, и на простом, на Жига-шестнаре, естественно, и на переднеприводной коробке от АвтоВАЗа и так далее, все это будет работать. Ну, вы сами поймете, что это совершенно другой сегмент, и он развит. Наша цель — это прямо супер мощный, супер быстрый, супер комфортный, невероятно проходимый гусеничный транспорт. И здесь эти решения абсолютно оправданы.
результатом этого резинотехнического творчества стали наши драгоценные каточки. Вы посмотрите, все абсолютно вандала, пули, прокола устойчивая вещь. При этом вес у нее абсолютно адекватный, такой же, как, я думаю, что у колесика в сборе, у пневматической шины. Ну, учитывая только то, что каток никогда не нужно обслуживать. Он не боится ни плюс 50, ни минус 50, он не боится вообще ничего. В крайнем случае состав резины также можно менять, если вдруг что-то пойдет не так. Вот уже установлены они, только это еще те, которые пробные, и поэтому они внутри не прокрашены. А те прокрашены, он тоже еще есть куда стремиться. Короче, ребята, первая партия, вторая будет уже чуть наряднее. Хотя технически и ту, и эту уже можно использовать для готового образца. Соответственно, вот наш натяжитель, ну как вы понимаете, оп, он останется все-таки механическим, это ладно. Верхние каточки просто наживлены, не обращайте внимания, теперь большего диаметра. Больше диаметр, меньше частота вращения, меньше паразитных колебаний, плюс они тоже сами чуть-чуть мягонькие, соответственно, не будут обледеневать. Потому что прошлые были совсем дубовые и все равно обледеневали. Даже учитывая, что это был, ну там, условно пластик. Смотрите, можем даже как-то сейчас сделать. Вот как это все будет примерно кособочиться. И как вот я вам и говорил, с такого катка, который очень твердая еще вдобавок у него вот эта бочина, соответственно, в отличие от пневматической шины, пневматическая шина мягкая. Поэтому, когда вы делаете зацепы боковые, все равно есть возможность, что она будет изгибаться и попытаться на них налезать, соответственно, что произойдет к разувке полотна. Здесь вот это жесткая резина по резине, нормально при этом не будет особо истираться и при этом не изгибается, никуда не шевелится, держит любые нагрузки, не разбортируется никогда, под диск не попадет также песок, в отличие от пневматической шины, и, короче, вообще никаких проблем с этим, по идее, быть не должно. Поэтому такая технология, хоть и сложнее, чем просто собрать обычное пневматическое колесо от автомобиля, зато она супер надежна, что очень важно для такого типа техники. И наш поворотный узел уже залетел на место. Самый наш драгоценный узел поворота, главная передача, как хотите, главный вообще центр приложения всех усилий вообще этой конструкции, потому что крутящий момент генерируется мотором, дальше приваливает и распределяется уже здесь. Установлен на свое место, и как вы видите, он покоится на отдельном подрамнике, что позволяет в случае срочного ремонта, а техника она будет, ну, примерно с вот таким дорожным просветом, имея всего два ключа, взять и целиком скинуть этот узел прямо на землю. И если, допустим, что-то там, вы говорите, там, не знаю, там, что-то с ним случилось, то замена этого возможна вплоть до целиком. Опять же, там, 2-3 ключами. То есть, если эта техника где-то встала, допустим, не знаю, в какой-то супер удаленной точке, с вертушки сбрасывается точно такая же вторая, меняется минимальным набором инструментов на месте, поднимается и едет дальше. То есть, система блочного ремонта узлов. Это очень круто. Не нужно разбираться, что с ним случилось. Если такая необходимость, то, опять же, все меняется. Вот она все стоит. От него у нас уже идут два кардана сюда. Это у нас, по сути, грубо говоря, подвесной подшипник, можно сказать, ну и не суть. Короче, сюда кардан пришел, и здесь уже ведущая звезда в этом же месте будет располагаться. Соответственно, вот прям вот так у нас идет полотно. Звезда будет, увидите, позже такая тоже весьма интересная, потому что она прям вот на этом месте так и располагается. С этой стороны у нас уже, видите, даже еще закреплен тормоз, который также будет активироваться, соответственно, при полном развороте на месте, чтобы это все закусило. И он также будет выполнять функцию стояночного тормоза. Сейчас здесь будут применены суппорта, в которых есть электроручник, для того, чтобы эта система, работающая на гидравлике, не оставалась в напряжении, когда транспортное средство заглушено, стоит на хранении или просто не используется, потому что эти суппорта, они работают от гидравлики. Когда машина завелась, сюда пошел давляк, и суппорта зажало, как я вам вначале говорил, да, вот, и все это стоит намертво. Ну, вернее, вот прям вот так, да. Нужно поворачивать, суппорт, собственно, распустило, давление из трубки ушло, начало все это вот так вот там вот крутиться, туда передаваться. Но когда машина стоит, естественно, как реализовать тот же паркинг, да, понятно, что вы поставили коробку в паркинг, здесь все распустило, и она может ехать куда угодно, потому что это не замкнуто, как сейчас. Поэтому будут суппорта с электрическим ручником, которые... И все, техника уже никуда не едет. Суппорта сейчас взяли от Хаммера 2, просто потому что они у нас были, еще остались от первой генерации Bentley. Нет никаких проблем локализоваться на 100%, взять суппорта все-таки от АвтоВАЗа или от чего угодно еще, просто их понадобится больше. Плюс не забывайте, что мы собираем максимальный конфиг на 530 сил и 700 ньютон-метров крутящего момента. Поэтому, если сюда поставить другой двигатель, какой-нибудь дизелек, не знаю, там 245-й дизель грузовой, если хотите, или дизель Cummins от Газели,
или тот же самый УЗ, то, естественно, тормозное усилие здесь понадобится меньше, потому что меньше сюда будет пролетать. Уже будет не 700 момента, а 440. И все абсолютно нарядно у нас поедет. Очень интересно показать вам, что будет вот здесь, как будет выглядеть эта самая звезда. Потому что она будет выглядеть тоже по-другому, она на самом деле очень красивая, потому что она вот прямо на этом месте будет располагаться та самая звездочка, которая будет это полотно толкать, ну или тормозить, в зависимости от того, что вам нужно. Но об этом, господа, уже в следующей серии. Небольшой спойлерок к следующей серии. У нас почему-то, несмотря на то, что вроде каточки там почти все в сборе, есть еще один набор каточков. И об этом вы, наверное, узнаете через недельку-полторы. Потому что помимо набора каточков, смотрите, что у нас есть. У нас есть еще одна ГПшечка, еще немножко запчастей, которые, казалось бы, полностью дублируют вот тот вот качественный контент. И казалось бы, ну куда еще, но, ребята, есть еще резервы. И здесь опять же в силу уступает та цифра, которую мы, по-моему, еще ни разу не озвучивали. Главная проблема всего этого, что нам нужно это успеть к 25 мая. Вне зависимости от того, хочется, не хочется, устал, домой и так далее. 25 мая все должно поехать, скажем так, вообще все должно поехать 25 мая. Ребята, нам всем понадобится огромное количество удачи, потому что на одном навыке здесь можно даже и не вытащить. Спасибо, что смотрели эту техническую серию. Уже совсем скоро, до встречи в следующих технических сериях. Удачи вам, удачи нам и пока.